Пятый плюс – это активная общественная жизнь и сплоченность. Есть шутка про немцев, но она для швейцарцев тоже подходит. Если 3 швейцарца соберутся вместе, они организуют клуб по интересам. Помимо клубов по интересам организуются деревенские праздники, концерты и так далее. Женщины пекут пироги к чаю, мужчины стоят у гриля. Все просто и по-человечески. Там почтальон и дворник вместе с предпринимателем и главой какого-нибудь отделения банка ставят палатку, расставляет столы и стулья для гостей, потом все вместе попивают пивко, что-то там друг с другом обсуждают, смеются, то есть никакого пафоса, никакого «ты кто такой?», «да я там в банке, шишка». И вопреки стереотипам подружиться со швейцарцами, немецкоговорящими, проще, чем вы думаете, вы меня об этом спрашиваете. Мой секрет такой: я участвую в клубах по интересам, я пеку пироги на праздники, веду занятия по фитнесу в спортклубе, сделала им сайт. То есть я смотрю, где нужна помощь, в чем можно поучаствовать, что мне интересно. Я прихожу туда, и вот завязываются знакомства, завязываются дружбы. У меня еще сын, поэтому еще с мамами дружу. У нас плейдейтс постоянные. То есть, с одной стороны, можно зайти с точки зрения общественной жизни, с другой стороны, с точки родительства, мамства и так далее. И когда тебя принимают, то все, ты становишься частью этого общества, и тебя приглашают в гости, ты приглашаешь в гости, и ощущается это тепло, которого как раз многим мигрантам здесь не хватает. Поэтому, ребята, это можно, такое тепло получить. Нужно просто принести пользу, что-то отдать, да? Какое-то волонтерство сделать. 6-й плюс – это спорт и движение. Швейцарцы очень спортивная нация, и здесь в стране все для спорта и активного отдыха подготовлено. То есть есть огромная сеть походных маршрутов. И первое, что мне муж в Швейцарии купил, это специальные походные ботинки. У них хорошие велодорожки, тоже замечательная сеть. Через приложение Komoot можно построить любой маршрут, любой сложности, хоть с ребенком, хоть без. Здесь почти все катаются на горных лыжах. И вот как раз в конце января 1 неделя были спортивные каникулы. И все школьники, и их родители, старый-млад, все были на горнолыжных курортах. Поэтому запомните, последняя неделя января, ни в коем случае не езжайте на лыжные курорты, там все битком. Пожилые швейцарцы меня тоже удивляют, насколько они спортивные, подготовленные и так далее. Мы, когда с мужем начали ходить в походы, нас постоянно обгоняли старички и старушки, которые по этим горным тропам просто как козочки такие топ-топ-топ-топ. Мы такие когда ресторан. Потому что здесь походные маршруты всегда заканчиваются рестораном. 7-й плюс – это уважение и соблюдение личных границ. В транспорте здесь говорят тихо, никто в очереди к тебе вплотную не встает. Врачи, когда хотят уколоть тебе палец, забрать кровь, говорят: извините, сейчас будет больно. Или когда стетоскопом слушают: извините, сейчас будет холодно. Нет понебратства, нет навязывания своей точки зрения. Если высказывают свое мнение, то делают это тактично. И многие из-за этого обвиняют швейцарцев, что они закрытые и не говорят то, что думают, а потом за глаза все про тебя рассказывают. Такое есть, но это из-за их тактичности. У нас, допустим, в деревне были жаркие дебаты, где поставить новую школу в центре или немножко на краю деревни, где есть огромное поле. Но, конечно, все жители, которые живут вокруг этого поля, они против. И когда были обсуждения этой проблемы, то никто не говорил свое мнение напрямую. Они всегда говорили о плюсах и минусах. Когда они уже в своих маленьких группках единомышленников говорили, то они говорили уже честно, потому что они не боялись никого поранить. Они понимали, что да,
Вот все люди, которые сейчас вокруг меня, они такого же мнения, я могу спокойно говорить. Еще один пример. Мне очень нравится один сериал швейцарский, называется «Фламинго». Там 5 женщин, знакомых, встречаются каждую пятницу и рассказывают, обсуждают какую-то одну тему. Обсуждают детей, деньги, работу, мужей, операции по красоте и так далее. Каждая серия одна тема. И мне это так нравится, потому что они искренне друг с другом разговаривают, каждый свою точку зрения говорит, они ссорятся, мирятся и так далее. И вот я своей швейцарке, с которой я тоже так вот искренне там обмениваясь мнением, сказала, что знаешь такой сериал? Он говорит, да. Вот, а давай тоже еще кого-нибудь пригласим, чтобы мы не только вдвоем так вот интересно обсуждали все, а чтобы еще другие мнения были. Что мне швейцарка сказала, конечно, сериал хороший, я его сама смотрю и люблю, но в жизни я так делать не буду, потому что я не знаю, как может отреагировать тот или иной человек на какую-то мою искренность, даже если там, мы друг друга много лет знаем. Допустим, то, что я скажу в группе подруг, 3 подругами может хорошо быть воспринято, а 2 подруги почувствуют себя задетыми. Вот, я не хочу такого. И вот в этом менталитет швейцарцев. Они не хотят, чтобы кто-то был ранен, они хотят, чтобы гармония была. И уважение есть не только к чувствам и границам другого человека, но и к труду. Здесь уважают простой труд. И даже без высшего образования здесь можно очень хорошо заработать, если ты руками что-то хорошо делаешь. Допустим, плотник, вот у нас есть, хорошо развился, у него своя фирма, он дорого берет за свои услуги, там, стол сделать или еще что-то, мамма-мия. Но как бы заказы есть, ему постоянно там какие-нибудь встроенные шкафы, столы и так далее из дерева заказывают. Дальше, я знаю 2 маляров, которые тоже поднялись, у них теперь свои фирмы, свой дом, свои машины и так далее. То есть, в принципе, нету ничего такого, что вот человек стыдится, что он маляр, или стыдится, что он почтальон. Мне там одна мама с такой гордостью говорила, что вот моя дочка почту разносит. И это тоже хорошо, потому что любой человек чувствует важность того, что он делает. Даже вот те люди, которые убирают снег, там, дворники и так далее, они ценят свой труд. 8 плюс – это гордость за страну и традиции. Швейцарцы обожают Швейцарию, свой кантон, свою деревню. И как только пересекаешь границу Швейцарии на машине, сразу видишь, что ты в Швейцарии, невозможно ошибиться, потому что везде висят швейцарские флаги, флаги кантона. Если в магазине рядом лежат 2 одинаковых яблока, один из Швейцарии, другой из Австрии, там 1 километр восточнее, которые растут, швейцарец обязательно возьмет швейцарские яблоки, хоть и переплатит в 2 раза, потому что дым Отечества слаще. И лозунг «Aus der Region für die Region», из региона для региона, продает лучше, чем любая экзотика. Если дом старый, деревянный, его не уродуют стеклопакетами, все восстанавливают, используя аутентичные материалы. В немецкоговорящей Швейцарии огромное количество диалектов, и то, что Конрад Дуден провернул в Германии, когда он стандартизировал написание немецкого языка, в Швейцарии просто невозможно, потому что каждая деревня считает, что ее диалект самый лучший, и они не могут до сих пор договориться о том, как писать швейцарский немецкий. Им лучше писать на высоком немецком из Германии, да, чем между собой тут договориться. У одной знакомой муж из Берна, и там вместо «найн» говорят «нит», а они живут в Сан-Галлене. Его дочка приносит из детского сада «нöt», и говорят «нöt». И его это просто бесит. Он постоянно ее поправляет, потому что «нöt» некрасиво. Приличная девочка должна говорить «нит». 9 плюс – это отношение к детям. Швейцарцы обожают детей. Когда у них кто-то рождается, они обязательно вешают табличку. Когда у тебя кто-то рождается, они обязательно поздравят, попросят посмотреть на младенца и будут прочитать «Ой, niedlich, herzig»,
Ой, мамы поддерживают друг друга, соревновательности здесь, слава богу, нет. Чей ребенок больше всего знает и умеет. Наоборот, все говорят, что у каждого ребенка свой темп развития, и никто не ползает всю жизнь, и никто не огукает всю жизнь. Поэтому с этой точки зрения вообще замечательно. Ну и, конечно, для детей очень много здесь есть. Поезда с детской площадкой внутри, потом в комнатах ожидания всегда есть какой-то детский уголок. То есть швейцарцы думают о детях, и это замечательно. Практически во всех туалетах есть столики, детские уголки в ресторанах, детские стульчики в ресторанах. И вот в продуктовом Мигро осенью предлагают детям по одному яблоку бесплатно из вот соседних полей. Это био-яблоки, очень ароматные. Когда сын один раз не доел, я потом ела его. Ну, это отличается от того, что обычно в магазинах. То есть это настоящие такие экологичные яблоки, которые бесплатно предлагают по одному яблоку детям. 10-е — это порядок с собаками. Собаки здесь на поводке. Их специально обучают, чтобы они ни на кого не кидались. И за ними, если они там что-то наделали, убирают. Все, это просто мечта. Потому что в Москве я жила рядом с парком, и каждый раз я очень пугалась, когда на меня бежали собаки, потому что собачники своих собак не держали на поводке. Те просто гоняли по парку, и с лаем, с громким, огромные собаки на меня, тогда еще ребенка, бежали. Мне было вот очень страшно, я до сих пор боюсь собак. И вот здесь вот, конечно, мне очень комфортно, и я чувствую и себя в безопасности, и моего маленького ребенка тоже в безопасности. 11 плюс — это качество медицины. У нас рядом с Сан-Гален это региональный центр кантона, и там кантональный госпиталь очень хорошо оборудован, современное оборудование, врачи замечательные, и мне там нашли даже то, что в Москве не смогли найти, сказали, ну, типа, так и надо. А мне здесь нашли причину, и реально можно вылечить. Вот так. 12 плюс — это мне нравится, как здесь стареют люди. То есть нету никаких фиолетовых волос, дутых губ и так далее. Швейцарки с достоинством стареют. Они подтянутые, спортивные, короткие стрижки обычно, такой salt and pepper. И да, у них есть морщины, они носят их с достоинством, они красятся, они ведут себя очень женственно, и в какой-то момент уже как-то перестаешь замечать, что это старушки, потому что внутри у них такая вот еще девочка живет. 13 плюс — это приветливость в деревнях. Все здесь здороваются, и я после Москвы даже сначала была какой-то даже угрюмой, потому что в Москве, конечно, ты не будешь со всеми здороваться, а здесь ты идешь куда-нибудь, и вот один тебе улыбнулся, пожелал доброго утра, второй, третий, и ты доходишь до того места, куда тебе нужно, и уже какое-то другое ощущение дня, уже действительно, вау, какое доброе утро, как замечательно. То есть вот это, конечно, создает настроение, создает атмосферу. И когда я только приехала в нашу деревню, я много гуляла, и люди некоторые даже подходили ко мне, спрашивали, вот, я вас раньше не видела, вот откуда вы и так далее. Всем было очень интересно про Москву послушать. Многие Чайковского слушают его на Рождество, Толстого, Достоевского читали. То есть так интересно, они сразу находят какие-то общие точки соприкосновения. Очень приятные, теплые люди в деревне. И одна женщина даже пригласила меня к себе домой в гости на чашку кофе, потому что ей было обидно, что я все время гуляю одна, что у меня здесь никого нету. Она таким образом сделала мне что-то приятное. Подводя итоги, мне в целом комфортно в Швейцарии, несмотря на минусы. Про минусы посмотрите, потому что их тоже важно знать. Но то, насколько здесь развито общество, насколько его ценности совпадают с моими, это просто замечательно. Я считаю, что многим странам есть чему поучиться у швейцарцев. Пишите в комментарии, какой плюс
был бы для вас самым решающим. Ставьте лайк, подписывайтесь и до встречи в новых видео. Пока-пока!